Ну, наконец-то закончился сильный ветер. Ну, еще немножко есть. И пошел дождь, мои любимые. Смотрите. И сразу стало так спокойнее, получше. Как же я обожаю дождь. Как будто в Питере. Привет, мои любимые. Добрый, прекрасный день. А я тут все пою. Уже развлекла весь Ливан. Спела девушке своего сына песню «Я встретил девушку полумесяцем бровь». И пытаюсь ей объяснить, что значит полумесяцем бровь. И забыла, как бровь по-арабски. Помню усы. И говорю ей: усы над глазами. И она, короче, как начала ржать. Не может остановиться. Вот. В общем, я подняла уже настроение в Ливане. Теперь решила видос снять. Хоть немножко. Потому что сегодня снимала ночью, часа в 4 ночи, утра. Уже и сейчас пора что-нибудь хоть снять. А то как-то... Видите, у нас все зеленое. Снег обещают недели через 2. А до этого еще будет даже 15 градусов тепла. Ну пока... Пока не 15. Пока не 15, а пока 7. Вот у меня погода, смотрите. И там идет дождь. И тоже есть звук. Слышите? 7 градусов, дождь. 7-9. Желтое предупреждение. Прогноз на 5 дней. Сегодня дождь, завтра дождь. В понедельник ясно, 11 градусов, а завтра вроде как 13. Ну, давайте посмотрим на 5 дней. Хотя я в это все не верю, потому что... Ну, не верю. В субботу 14. Ага. Как Минаев пел. Завтра вы увидите то, что никогда не видели. Это будет завтра. Понимаете? Все что угодно будет завтра, но не сегодня. Не знаю, что у меня на башке. Я там пыталась что-то убрать эти волосы, они меня заколебали. Хотела стригаться, и дождь пошел. Ну, значит, не судьба. Значит, не судьба. Хочу показать вам, как ранее рассказывал. О, мне Сусик тоже что написал сейчас. Надо послушать. Я у него тоже спрашивала, как брови по-арабски. И он долго не отвечал. Сейчас вот пришел. كيفك؟ أنا منيح ماشي الحال ونزلت على السفارة الأوكرانية وعلى الروسية. أنا وعثمان نزلنا الروسية. قال لي ده عمرك؟ قلت له 28. قال لي ما بيطلع لك، اتكل على الله دغري هيك. ضاعت خرا. بدنا حدا بتكون ما بعرف، أو أنت بدك تبعتي لنا، يعني ما بيمشي الحال هيك لحالنا، يعني بننزل على السفارة وكذا. قال ما بيطلع لك. قلت له ماشي شكرا. بالأوكرانية شافوا هيدي وثيقة الولادة وما بعرف شو وراء اللي مترجمينهم أوكراني. قال أنت بدك تبعتي إيميل. فهمت علي؟ هاي بالأوكرانية، بس بالروسية قال ما بيطلع لك، اتكل على الله. بس هيك قالوا لنا ورحنا. لا حبيبي ما فهمت شو قال له. لازم أنا بعت شو أوكرانية. شو قال لك؟ قلت لك شو Украине. Ой, сейчас сказал Сусу, что он ходил с Османом в посольство в российское. У него спросили, у Османа, сколько тебе лет? Сусу сказал 28, а они сказали
Бог с тобой, золотая рыбка, ничего тебе не, никакого гражданства не будет, ничего, давай, до свидания. Вот, потом он поехал в украинское посольство, и там нашли их свидетельства о рождении, которые мы делали в 95-96 году Осману и Соломону. Вот, и говорит, нам прочитали, перевели, там все. И сказали, что какой-то имейл я должна послать или что-то. Короче, я переспросила. Сейчас скажет. Вот. Хотя я ему сказала в украинское посольство не ездить. Он не послушал ни он, ни Осман. Вот так вот. Хотя я хотела показать, как мы с этой сраней ржем. Ну, Сусик написал. И я сразу переключилась. Ранее еще что-то написала. Короче, я ранее спела песню. Я встретил девушку. Где, подожди. Может тут? Ага, это я и объясняю, как. Я у нее спросила, как волосы, которые над глазами называются. Она мне сказала, рмуши, ресницы. Я говорю, нет, солнышко, рмуши я знаю, реснички я знаю. Реснички, говорю, это для того, чтобы муха не залетела в глаз. А брови для того, чтобы пот не тек в глаз. Короче, она там ржала, захлебывалась. Вот, я там поднимаю настроение всем. Вот, я говорю, усы, как называется, усы? Она еще больше смеется, говорит, какие усы? Усы внизу, под носом. А вверху, над глазами, называются хвежип, а усы называются шверип. Вот. В общем, я там развеселила девушку своего сыночка. حياتي فوق العيون ما بيكون شوارب. Вот она ржет, слышите? شوارب شوارب تحت. Усы внизу. يخرب ذوقك. И ржет هون смея. فوق العيون الحواجب مش شوارب. Хвежип. كتير حلوة غنية مهضومة وصوتك Говорит, очень красивая песня, и голос у тебя очень красивый. حلو. انت كلك على بعضك. И ты вся в совокупности классная. Сейчас я... بعضك حلو. Да подожди! العيون هيدا شعر اسمه رموش انا بعرف Я объясняю про بس ресницы. فوق عيون Над هيدول شو глазами. اسمه شعر Как называется? بروف Брови. هيدا رموش اسمه رسنيتسي شو العيون شو بسكر عيونك انت وفيها هون شعر عشان بفوت دبان بعيونك او Говорю, чтобы мухи в глаза не залетели. شفتي حبيبتي انا بعلمك روح عجبتي يا او بياكل عسل الله يسلمك يا А, я хотела же показать, что я спела. حبيبتي شو اسمه هيدول فوق عيون هيدول شعر شو اسمه هيدول تحت مخ مشطوط. هي شفتي ليش انا لا. راسها بخار للرجال ما بقيت علي ها اهلين كيفك انت يا حبيبتي انا مرشخة Я говорю, заболела и пою. كتير بارد هوا وتلج У нас холодно, говорю. Ветер, дождь. انت ظالمة يا بيتي انا الحمد لله كمان مليحة كيفك رورو Да блин, а где я ей спела? اسمه شوارب بس فوق عيون شو اسمه بالروسي هيدا شوارب Пою ей тут, слушайте, усы мои любимые. فوق عيونها شعر لناس اسمه بروفي وبالعربي شو اسمه فيها غني روسي انا عم بغني مريشها وعم بغني я встретил девушку полумесяцем бровь هيدا غني عم بقول انا امشي А потом я ей перевожу, что значит
полумесяцем бровь. Ну, я не могу. В общем, учу русскому языку своих детей. Смешу. Ой. Сама смешу, сама смеюсь. Что-то она мне тут ответила. Вот только что. طبعا حياتنا دايما برقص. يسلم لي هالصوت أنا. А что тут было? Деймон без Марида Амбыганная она. А я сказал... Сейчас. طبعا حياتنا دايما برقص. يسلم لي هالصوت أنا. Я говорю, всегда, когда я болею, я пою. Она говорит, хвала Господу за твой голос прекрасный. Уф, амто русикамен. Я знаю, все проходит, и эта боль пройдет. Вот я ей тоже пою, и она меня طبعا благодарит. حياتنا دايما برقص. يسلم لي هالصوت أنا. В общем, она благодарит Бога за мой прекрасный голос и за меня вкупе. Такое общение, мои любимые. Делюсь.